Перестал работать вентилятор печки. Значит, включаем. Ни на каком положении не работает. Сразу подумал, конечно, на мотор. Снял мотор. Разобрать тут довольно-таки легко. Это я не снимал, не покажу. Снял мотор. Проверил его напрямую от аккумулятора. Просто берем две клемки. Сюда плюс, сюда минус. И на аккумулятор. Мотор рабочий. А сейчас покажу причину, которая в моем случае. Причин, конечно, может быть много, но у меня она вот такая. Вот. Пропал контакт, там что-то окислилось, из него попала влага. Контакт выгорел. Вот и все.